такой вот рисунок. И мы будем его разукрашивать маркерами. Берем 94-й цвет маркера. Небольшую кисточку. Вот у нас, если что, подсказка. Открываем. И сейчас будем вот этот вот ствол закрашивать. Так вот ровненько стараемся не заходить за контур. Можно еще такие вот у коры же не все ровно, не все одного цвета. Есть где-то потемнее, есть где-то посветлее. Кстати, рисовала я это все сама. Рисовала на уроке ИЗО. Но мне никто не помогал, просто идею оттуда взяла. Если хотите узнать туториал, как вот это вот все рисовать, то пиши в комментариях. Вот так получилось. Теперь будем вот у елочек их закрашивать. Для этого закрываем 94-й. А нам, может быть, еще понадобится. Откладываем его. Так, вот у меня сколько маркеров. Их 80. И еще другой небольшой набор. Нам сейчас интересует коричневый. Давайте возьмем темно-коричневый 98. Так, берем 98. Вот такой вот. Он темный. И берем небольшую сторону. То есть вот эта вот сторона, видите, где маленький маркер? Это вот маленькая сторона, вот такая небольшая, которая нам и нужна, чтобы рисовать. А вот сторона, где вот такой вот, большая, это чтобы, например, текстовыделитель был. А нам сейчас понадобится маленькая сторона. И теперь будем елочки мы разукрашивать. Ведем линию. И делаем, как бы сказать, что-то наподобие стрелочек на разном уровне. Вот видите, у нас еще тут будет дерево. Дерево это будет у нас молоденькое. И оно у нас будет стоять ближе. А вот березки, елочки сзади. Вот видите, как вот этот вот огромный дуб с белкой, он стоит сзади, а вот эти вот два дерева поближе. Вот, например, кустик стоит поближе, чем елочка. Продолжаем. И теперь, видите, вот есть вторая елочка, ее тоже разукрашиваем так, чтобы она была красоткой. Вот так вот. А сейчас мы закроем 98-й цвет. Отложим его к 94-му. Так получилось. Теперь будем брать 96-й цвет. Нам понадобится маленькая сторона. Открываем. Колпачок отложим. И теперь будем у этого маленького деревца. Приближу, чтобы вам было прикольнее. Стараемся, чтобы на кустик не находило.
И вот знаете, видите, тут есть такие деревья. Их можно тоже так сверху немножечко кору сделать. Это придаст более реалистичный вид. Закрываем. 96-й. Так. Теперь мы сейчас с вами будем делать вот эти вот два дерева. Как вы, я думаю, уже поняли, у нас тема осень. Думаю, вы поняли, потому что деревья некоторые желтые, кустики такие уже зелененькие, травка уже болотная и кустики уже без листочков. Так, для этого нам понадобятся цвета разные, от красного до болотного. Так, возьмем сейчас мы 167 цвет. Вот такой вот, где маленькая сторона. Открываем, конечно. Колпачок откладываем. И сейчас мы будем делать вот это вот дерево. И мы сейчас его полностью закрасим, а потом сверху раскрасим желтым, красным, оранжевым. А вот это вот зеленый, чтобы потом более получился такой насыщенный цвет. Вот как вот это вот деревце, приливающееся. Я там же вначале сделала все желтым, потом оранжевым. Ну, еще вот крону. Вот если у вас такие же маркеры, как у меня, и вот так вот сверху налегает, то это даже очень хорошо. Потому что, как я и сказала ранее, это придаст более реалистичный вид. Пишите в комментариях, если хотите, чтобы я вам нарисовала какие-нибудь еще времена года там разненькие. И вот тут вот, то, что сейчас вот это даже очень хорошо, то, что вот так вот мы сейчас будем по краям с вами делать темнее, потому что, знаете, вот видите это дерево, у него немножко зелененького. Это мне нравится, думаю, вам тоже это прикольно. И мы будем делать похожее дерево, только более красивое. Вот так вот получилось. Закрываем 167. Вот так. Теперь давайте мы с вами возьмем 35. У 35-го мы возьмем небольшую сторону, маленькую. Вот так вот. И теперь, как у меня сейчас показано, будем сверху накладывать. Для этого вначале по контуру ведем желтым. Вот так вот. Так, чтобы вот этот вот желтый цвет был где-то, 3-5 миллиметров. Не прям огромный слой. Небольшой для красоты. Так, продолжаем.
Кстати, если вы плетете из бисера и хотите делать больше изделий, то заходи на мой канал. Там много бисера. Прям очень много. Вот так по контуру мы с вами сделали желтым. Теперь мы вот так вот как бы заштриховываем для такого цвета. Видите? Это стало вот таким вот цветом. А было таким. Вот запомните этот момент. И этот. То есть это придает более лиственность, скажем так, листочков. Чтобы им было приятно. Зато то, что мы хотим сделать так, чтобы они были очень красивые у нас на рисунке. Закрываем. Закрыли 35. Его мы складываем к нашим маркерам, которые уже использовали. Далее берем 15 цвет. Нам нужен маленький край. Открыли колпачок в другую сторону. Теперь берем и вот такими штрихами делаем. Пока кажется, как будто мы испортили нашу картину. Но нет. Мы сейчас доштриховываем наше деревце, и оно будет просто бомбезное. Если вы работаете карандашами или акварелью, гуашью там, то можете смешать, и получится прикольный цвет. Вот так получилось. Закрываем. Сейчас нам понадобится оранжевый цвет. Оранжевый цвет 14. Маленькая сторона. Вот это. Теперь сверху также заштриховываем. Вот так. Закрываем-ка. Получилось вот такое вот дерево. Такое дерево. Мне оно нравится. Такое, скажем так, необычное. Теперь мы будем делать листочки этому дереву. Кладем обратно те цвета, которые мы использовали для дерева. Вот это. Кладем их обратно. Теперь мы с вами давайте сделаем его похожим на этого. Только оно будет чуть-чуть в других цветах. Для этого нам понадобится 140 цвет. Нам понадобится маленькая сторона. Приблизю, чтобы вам было удобнее. И этим цветом мы теперь должны заштриховать все до карандаша, как у меня. И вот так закрасили. И теперь мы возьмем по
Давайте возьмем мы, давайте тогда желтый. Желтенький возьмем 34. Маленькую сторону открываем. И вот так вот все закрашиваем. Вот смотрите, вот мне вот это вот нравится. Так. Ой, простите, пожалуйста, не хотела, случайно вышло. Видите, как прикольно размывается еще. То есть такой цвет получается. То есть у нас был красный, а теперь он такой оранжево-желтый. На видео плохо передается, но так это бомбезно выглядит. Если возьмете так же, как я сейчас сделала, то вы обалдеете, как это красиво. Ну, сейчас попробую вам показать, как выглядит. Ну, вот примерно так, только посветлее и пооранжевее. Скрываем. Теперь давайте мы немножечко добавим тогда, давайте зеленого. Берем снова 167. Берем уже большую сторону, выделитель. Вот сейчас. Мы у него сейчас будем брать вот эту вот сторону. Вот так вот. Хоп, хоп, хоп. Прям немножечко линий надо. Нам не прям, как мы его тут делали, а вот немножечко. Только то, что на видео маркеры не так круто выглядят, как вживую. Так получилось. Мне это дерево больше всего нравится. Ну, мне больше всего нравится это дерево и вот это. Пока что. Так, давайте, я думаю, вот этим вот двум деревьям надо чего-то как будто добавить. Вот у этого дерева зеленый. Давайте возьмем похожий цвет. 48. Взяли. Берем маленькую сторону. И теперь вот тут также по контуру мы обводим, как и обводил я. Но теперь уже другим цветом, 48. Если вы хотите, чтобы вот эта вот линия, которая была другого цвета, то берите 45. Я им закрашиваю. Можно делать такие жирные по там где-то 5 миллиметров, по 7 миллиметров, 8 максимально. Ну, прям по сантиметру, я думаю, не надо. Это будет как-то уж жирно. А эта точка, я вот такая видео. Ну, если вы сделали такую точку, тоже случайно, в другом месте, то сделайте просто из нее листочек. Потом черной гелевой ручкой делаем. Теперь берем и главный момент. Хопа. Вот делаем из маркера, который хорошо пишет, типа, который плохо пишет. Для этого надо вот так вот наклонить. Это, знаете, как с карандашом работает? Так же с маркером. С маркером это может перестать так работать. Ну, нормально так. Вот, чтобы вы поняли. Он не сломался. Маркер не засох. Он хорошо пишет. Ну вот. Сейчас вот тут покажу. Дай вам показать. Давайте вот на этом дереве верхушку. Видите, он хорошо пишет. И заодно, раз уж тут начала так, тут приукрасим зеленым. Ой, это прям как листик дерева, лист, можно сказать. Такое вот дерево. И тут чуть-чуть добавляем. Теперь закрываем. Ну и
давайте это дерево раскрасим по-обычному. Возьмем, давайте, желтенький или давайте... не, давайте красненький. Красненький возьмем. 15-й. Маленькую стороночку. Вам приближу, чтобы было хорошечней. Подниму. Ну и будем наш. Мне, знаете, очень нравится вот так вот закрашивать на камеру. Кстати, если хотите посмотреть, у меня сейчас решили залезть и посмотреть это завораживающее видео, успокаивающее, то не ищите, там его нет, там только про бисер. Ну и про немножко другое. Я первый раз так на камеру закрашиваю. Так, веселее кого-то. Так, ровненько стараемся закрасить. Если вы видите то, что вот мы вначале же вот так обводили, и то, что тот цвет, который вначале вводили, уже темный, а вот этот вот цвет, который сейчас мы закрашиваем, он посветлее, то ничего. Это даже если и сильно заметно, то будет наоборот даже красиво. А так, это реально очень хорошо выглядит, если у вас это сильно заметно. Это можно сказать, как мы контур тут делали. Прикольно же было, да, ведь? Вот так вот у нас дуб получился. Мне он нравится. Красный дуб. Оригинально, могу сказать вам. Кстати, бусинки мои. Давайте теперь начнем делать вот эту вот елочку. Елки у нас зеленые. И летом, и зимой. Просто потемнее они становятся чуть-чуть. Тогда давайте возьмем темный цвет. Ну не прям, чтобы, нужно сказать, лето настало. Такой темный, болотный цвет. Так, давайте... Сороковой. Ой, 100-й. Извините, пожалуйста, 100-й. 100-й. Берем маленькую сторону. И сейчас приближу. Видите, думаю, у вас чуть-чуть видно карандаш. И начинаем. Постепенно, немножечко увеличивая. Можно сделать тактику, как я вам показывала. Типа маркер начинает хуже рисовать. То, что вот так вот заходит, это даже хорошо. Типа можно сказать, то, что у нас елочка поближе этих деревьев. Потому что я у елки вот эту вот черную гелевую ручку, думаю, не буду делать. Потому что это, во-первых, трудно, а во-вторых, непросто. Потому что вот это вот каждый так обводить, думаю, не каждый может. Елочка у нас легенькая. Хотите ее сделать чуть-чуть приукрасить ее, не вот такой вот темный, то возьмите, давайте 48 или 47. Вот я, например, возьму 47. 47 наш. И мы берем маленькую сторону, открываем. И также сверху просто вот так вот, видите? Эффект засохшего маркера. И еще я возьму 167. Без разницы, какая сторона, к примеру, маленькая. И так вот сверху.
А, можно еще у вот этих вот елок немножечко вот так вот сделать. Немножко. Вот так вот. Как мы тут делали галочки или стрелочки, то тут также. Просто их надо немножко побольше, они маленькие. Потому что это елка. Дальше. Тут осторожненько, потому что это дерево маленькое, мы потом разукрасим. И оно у нас будет ближе, а елка дальше. И у этой елочки маленькой, но она будет у нас пушистая, поэтому ее вот так вот. Пушистая елочка. Это тогда у нас будет не пушистая елка, а колючая. Это мягенькая, пушистенькая. А это большая, колючая и не мягкая. Так, ну мы почти все доделали. Осталось сделать маленькое деревце и солнышко нарисовать. Я решила то, что не буду небо делать, и мне так нравится. Для этого дерева можете использовать любые фантазии, потому что маленькое всегда самое лучшее. Вот я возьму самый мой любимый цвет. Вот, например, самый необычный можно сейчас взять. Давайте возьмем 85-й. Вот 85-й. Берем маленькую сторонку. Открываем. Делаем наше, так сказать, необычное дерево. Вот вы видите, да? То есть елка, получается, стоит дальше нашего маленького необычного деревца, а вот это вот дерево стоит ближе, потому что это маленькое у нас дерево подальше стоит. Ну и давайте тогда немножко хоть преобразим хоть один наш кустик тогда. Давайте тогда вот этот кустик точечками небольшими так приукрасим. Вот так. Можно нарисовать грибочки, если хотите, вот сюда. Но мне грибочки не хочется нарисовать. Теперь можно взять любой цвет, например, желтый 35-й. Большую сторону. И вот так вот точечками поделать. Видите, там как бы такие вот оранжевые пятнышки появляются. Мне это нравится во всех этих маркерах. То, что они, во-первых, могут слиться, если немножечко водички добавить там. Во-вторых, они круто так сверху налегают. Так, теперь берем такой яркий цвет. Ну, давайте... Это какой у нас? Вот. Ну, 35 цвет тоже. Маленькую сторону. Думаю, солнышко вы умеете рисовать, но на всякий случай вы сделаете лучше вначале карандашиком. Вот так вот делаем. Елочка у нас, конечно же, ближе. Закрашиваем. Можно закрасить большой стороной выделителем. Я всегда не умела работать текстовыделителем. Но им иногда получается работать, иногда у меня не получается. Ну, удобнее маленькой стороной. Она как будто более практичная и удобная, потому что она маленькая.
Ну и, конечно же, лучики. Они у нас не палочки, а более такие, ну, палкообразные овалы, вот так сказать. Вот так. А теперь берем 34-й, маленькую сторону, и делаем такой вот глаз один, второй похожий. Такую вот смешную мордочку, носик. И можно обвести лучики вот так. Сверху потом еще введем гелевой ручкой. Я подумала, не буду вводить то, что уже ввела. Будет обведено, а остальное не будет. Мне так понравилось почему-то, не знаю даже. Вот так вот. И румянец желтым, ну потому что это солнце. Ну как же без румянца солнца? Ну это что ж такое? Ну и точки можно сделать, если хотите. И веснушечки обязательно. Вот так. Ну и теперь вот такая красота у нас с вами получилась. Подписывайтесь обязательно, ставьте лайки, пишите комментарии. Ну а пока, пока-пока. Ловите вас.